столицы привет. И заодно мои в кавычках любимой певица А как фамилия? А Лариса Александровна Долинная. Только ты мне про эту обезьяну наверное, напоминаю. Жаба! Я про нее служат, не хочу. Фу на нее три раза. Я не могу сейчас продать ни одну из своих квартир. Ты что ты хочешь? Хочу помочь своим детям а, с домом. И сама хочу давно перестроить дом, и а еще делать сестре ремонт. Много хочешь. И вот благодаря вот этой певице, которую я терпеть не могу. Они друг друга как Жаба с гадюкой впились. Просто из-за вот этого, вот из-за этой всей обстановки мне нужно пройти все наркологи нарк наркологические клиники. Мне сходить надо. сходить ху** знает куда, ху** знает зачем. Культура приходит во все уголки России. Если узнают а, покупатель, что я артистка, то я, значит, кого-то могу развести. <laughs> артистка. Не смешно. Спасибо вам большое и прибольшое, блядь. И не матерись ты на громкой, Банько, что ли? Еще мало того, что надо все наркодиспансеры пройти, надо еще записать сделку на видео, и мы потом это видео оп, оп, и выкладываем на YouTube. И вам у тебя будет допрос, нормальный ты или нет? Допрос, вопросы. Просто я в полном а. Ах... Они тут что, ухуели? Без меня. Здравствуйте, уважаемые! коллеги, друзья, подруги. Здрасте. Что прикид такой странный? Я с телефоном, чтобы вы меня узнали. А ты боялась. Даже юбка не помялась. Я позволю себе а, несколько слов а, сказать в таком официальном качестве. Что-то они не очень похожи на официальных лиц. А, хотелось не только сказать в своем а, женском качестве. Нам твое качество в задницу не сдалось. Но а, сказать о той колоссальной работе, которая делает все наше внешнеполитическое ведомство. Колоссально. Не деля друг друга на мужчин и женщин. Почему? Потому что мы все товарищи. А она? Она не женщина. Она, в первую очередь, член коллектива. А, я, конечно, благодарю. Э, бля, жопа, твоя благодарность. Я м м м не просто отдаю должное. Знаешь, как писал Достоевский, широк человек, я бы Грубо. В точку, да. Дурне снова поехало в турне. Это правда. Да что ты приперлась, жаба ты гавайская. Ну, вы знаете, я сам сильная. Що ти стала, жирна панда? Я стала сильна, тому що скільки витрати, це нам має мати скільки сил. Платя, мабуть, сильно пережимає ребра, так, да, що кислород не поступає в голову. Ви вот Мурло. Та не те слово! Вона що, беременна? Вона і будка, ніби вона ковтає їжу, не кусаючи. Хватить тебе петь! Народ своими песнями мучит. Одолжила на бис. Э, в тебе что? Лобы в, в ухах. В сраці. В сраку пішла. А, Я чего-то про тебя не знаю? Наверное, очень многие в зале тоже знают, что... Пусть повезет, пусть повезет, Когда, Когда просто... люди сюда... Кому ты на да. Мы пусть... И нехай его в рот. Сатиричный раз. новины. Каждый день новые светлины. Сатиричный раз.